Стрижонок Скрип. Вылупился стрижонок Скрип из своего яйца, как и его братья и сестры. Вылупился он, а мама его все время подкармливала их. Капельку дождя дала Скрипу, а он запищал. Скрип, скрип. И это означало, что он хочет еще кушать. Но мама пошла в лес, а стрижонок Скрип подумал, что еду несет мама для него. Но мама взяла эту еду и дала другому стрижонку. Рассердился тогда Скрип. Подумал, что у него мама такая строгая. А ведь у других стрижат-то есть мама и папа, а у этих стрижат папы не было. Его обстрелили мальчишки, и он упал в воду и унесло его куда-то. Конечно, об этом еще маленькие стрижи не знали. Стрижи росли и росли. А стрижонок Скрип тоже рос, но хотел очень много кушать. Из-за этого бывало иногда отберет он у кого-то еду, а мама ему за это по голове. Больно била мама. Один раз стрижонок Скрип увидел пятнышко света и захотел увидеть, что за этим пятнышком света, куда мама все время ходит и еду нам приносит. Вот пошел он. Кажется, как будто бы это опасно. Но в этот момент и мама пришла, и еще раз по голове. Вот и подумал, что никогда он не увидит что-то. Но подросли, а врагов у стрижатов было очень много. Коршун там подлетет, а стрижата все на него нападут разом, и все. И там какие бы ни были враги, стрижата всегда были вместе. Вот бывало, коршун с стрижем мамой все бьется. Делает вид коршун, что отступает, а потом как возьмет эту маму стрижиху и унесет на когтях, а стрижата одни остались. Стрижонок Скрип еще не знал, как сделать, но пришел здесь вожак. Вожак пришел. Но эти стрижата еще не знали, какой же дружный все-таки народ стрижи. Каждая семья стрижа приходили и кормили, давали капельку воды. А потом, когда они уже подросли, они не стали ходить. Потом стрижатам раньше казалось, что ихняя норка отличалась от других. Но потом, когда они подросли, им показалось, что все одинаковые. И пришел здесь вожак. Вожак пришел, стрижонок Скрип первый вылупился. Из-за этого погнал он его и отпустил вниз, чтобы он научился летать. Он летал и остальных звал. Сначала стрижата поддерживали его, а потом он начал поддерживать стрижат. И вот так вот в конце августа ушли они все, как другие стаи. Смешались все эти стаи. А мальчишкам, ребятишкам говорили: приходи скорее сюда, стрижонок Скрип, и принеси на своих крыльях лето.